Тема сегодняшнего занятия – собака, друг человека. Собаки – самые верные друзья человека и первые одомашненные животные. Это произошло еще в каменном веке, 15 тысяч лет тому назад. Человек еще не занимался земледелием и скотоводством, а был охотником. Он приручил волка. В процессе совместной деятельности волк превратился в собаку, которая стала помогать человеку пасти скот, охранять его. Родоначальником собаки кто считает волка, кто шакала, а некоторые оба эти вида. Собака была одомашнена очень рано во многих областях земного шара. Сейчас на Земле насчитывается около 400 пород собак, но из них выделяется 3 группы. Это служебные собаки, охотничьи и декоративные. Перейдем к первой группе – служебные собаки. Познакомимся с некоторыми из них. Восточноевропейская овчарка сторожит наши границы, охраняет важные объекты народного хозяйства. Собака умная, смышленная, обладает острым чутьем и легко дрессируется. Кавказская овчарка – древняя порода пастушьих собак. Она охраняет отары овец и несет караульную службу. Это сильная и неприхотливая собака. На шею кавказской овчарки надевают железный ошейник с острыми шипами. Он защищает собаку от волка. Шотландская овчарка или колли – пастушья собака. Колли можно доверить пасти овец и оленей. В нашей стране разводят только длинношерстных колли. В окраске сочетаются 3 цвета – белый, черный и коричневый. Дог – шерсть короткая, прилегает к телу. Окрас пепельный, золотистый, черный или пятнистый. Эрдельтерьер относится также к служебным породам. Собаки этой породы выносливы, обладают отличным чутьем и слухом, хорошо поддаются дрессировке. Ньюфаундленд – водолаз. Выведен на острове Ньюфаундленд. Хорошо плавает, помогает рыбакам вытаскивать сети, спасает утопающих. Масть черная, с красноватым отливом. Доберман пинчер – ловкая, быстрая собака. Доберманы черные, с коричневатыми подпалинами. Бывают и чисто коричневые. Сенбернард происходит от древних собак Азии. Крупная, широкотелая и массивная собака. Один из великанов в собачьем мире. Сенбернары разыскивают спутников, заблудившихся в горах. Никогда не собьются с пути и всегда окажут помощь. Черный терьер выведен в питомнике. Очень вынослив, неприхотлив. Используется для караульной и разыскной службы. Масть черная с бурым отливом и сединой. Боксер – сильная, ловкая и смелая собака, выведенная в Германии. Коренастное, квадратное телосложение. Шерсть короткая, прилегающая к телу. Окрас золотисто-рыжий или полосато-темный. А теперь перейдем к следующей группе. Это охотничьи собаки. Русская, псовая, борзая. Охотится собака везде. Выведена в России. Узкая, высокая, длинная. Борзые приспособлены для ловли зверя без оружия. Их используют для охоты на зайцев, лисиц, волков.
Европейская лайка. Универсальная охотничья собака. Бесстрашно идет на медведя, ищет зверей и птиц. Это сообразительная и добрая собака. Русская бегая гончая выведена в России. Охотится с ней на зайцев и лис. Окрас белый с черными и рыжими пятнами. Чернопегий с рыжими пятнами. Ноги и живот всегда белые, шерсть короткая. Гладкошерстный фокстерьер выведен в Англии. Существует две разновидности – гладкошерстный и длинношерстный. Отличаются бесстрашием и злобой к зверю, точной хваткой. Это ставит их в ряды лучших собак для охоты на лисиц, барсуков и енотов. Английский сеттер пригоден для любой охоты в любое время года. Имеет хорошее чутье. Масть белая с черными, рыжими или коричневатыми пятнами. Встречаются также серебристо-серые и темно-серые сеттеры. Ирландский сеттер выведен в Ирландии. Пригоден для охоты на болотную и степную дичь. Окрас темно-красно-рыжий. Бывают белые пятна на голове, груди, лапах. Короткошерстная, немецкая, леговая. Есть три разновидности этой породы. Короткошерстная, длинношерстная, жесткошерстная. Выведены они в Германии во второй половине XIX века. Собака охотится на водоплавающую дичь. Подает ее из воды. Спаниель имеет хорошее чутье, вынослив, легко дрессируется. Шерсть длинная, мягкая. Выведены спаниели в Испании. В нашей стране выведена новая порода, которая отвечает требованиям охоты на болотную и полевую птицу. Такса известна с глубоких времен. Длинная, приземистая собака на кривых лапах. Незаменима в охоте на лис. Охотники ценят ее за хорошее чутье. Она очень привязчива, предана, хорошо дрессируется. Окрас черный, либо коричневый. Следующая группа. Декоративные собаки. Названы так, потому что они только украшают жизнь. Как правило, они маленького размера, всегда рядом с хозяином, иногда даже на руках или в кармане. Пудель. Очень распространенная порода собак. Шерсть длинная, курчавая, требует постоянного ухода и стрижки. Окрас белый, черный или коричневый. В домашних условиях подвижна и всегда весела. Легко дрессируется. Карликовый пинчер. Маленькая, короткошерстная, энергичная, подвижная собачка. Шерсть короткая, густая, блестящая. Пекинес. Маленькая, подвижная собачка, выведенная в Китае. Окрас белый. Бывают различные оттенки рыжего цвета, от золотисто-рыжего до полевого. Голова круглая, глаза выпуклые. Японский хин. Маленькая, изящная собачка с укороченной мордочкой, очень подвижная и смелая. Наиболее распространенный окрас белый с черными пятнами. Шерсть мягкая, шелковистая, длинная. Глаза круглые, блестящие. Очень привязывается к хозяину. Любит сидеть на руках. Мопс. Декоративная собака с большой круглой головой, укороченной мордой и мягкой шерстью. Окрас чаще всего белый с черными пятнами.
иногда черный. В доме ведет себя свободно и весело. Французская баллонка. Маленькая собачка. Окрас белый, шерсть длинная, мягкая, шелковистая. Мордочка короткая, заостренная. Глаза круглые, большие, немного на выкате. Тибетский терьер. Шерсть густая, тонкая. Голова клинообразная. Лоб слегка выпуклый. На нижней челюсти небольшая бородка. Глаза темные. Лапы большие, круглые, покрыты шерстью. Той-терьер. Маленькая короткошерстная собака. Выведена в питомниках Москвы. Глаза круглые, большие, слегка выпуклые. Окрас черно-подпалый. Быстро привыкает к хозяину. Расскажу про собаку, про то, как верна людям собака во все времена, про то, как была человеком приучена, о том, сколько дел собакам поручено. Собаки – помощники человека. Собаки были первыми помощниками солдат на войне. На спину собаки привязывали сумки с красными крестами. Под пулями они пробирались к раненым, приносили им бинты и медикаменты. Караульно-розыскные собаки ищут преступников, наркотики и взрывоопасные вещества. Собака пожарный всегда поможет спасти человека из огня. Как еще используют служебных собак? При ведении поисково-спасательных работ, при ликвидации последствий катастроф. Во Франции, в Париже стоит памятник Сен-Бернару Барри, маленький ребенок верхом на большой собаке. Этот пес спасал людей во время снегопадов и схода лавин в горах Альпах. Барри спас 40 человек. Для избавления от спазмов человеку требуется всего лишь 5 минут погладить четвероногого друга. Собачья слюна содержит природный антибиотик. Пояса из шерсти собак избавляют человека от заболеваний суставов. Лечение с помощью собак называют канистерапия. Общение с собаками помогает справиться с неврозами, истериями. Часто собак приводят в детские реабилитационные центры. За долгие годы дружбы с человеком собаки даже научились понимать нашу мимику и интонацию нашего голоса. Когда нам грустно, собака тихо сидит рядом, а когда весело, готова играть. Это очень важно помнить. Собака – это верный и преданный друг. Если ты решил завести собаку, надо помнить, что это большая ответственность. Собака требует заботы и внимания. Выбросить собаку, когда тебе надоест заботиться о ней, это значит предать друга. Предательство – один из самых отвратительных поступков. Итак, подведем выводы. Собаки действительно активно помогают людям и являются очень преданными животными. Берегите наших друзей. Спасибо за внимание.